паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье в оружейное и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Вот стоц перевертоться, бабушка, здорово! Вот стоц перевертоться, куча это вот! Вот стоц! Hey guys, it's me back again, and welcome to part 2 of the Metro 2033 Let's Play. This part, we are doing the mission exhibition, which is basically we have to go to Polis, that's our main objective, to warn them about something. I didn't really catch it last time, but we'll find out along the way. So anyway, here's the gist of military-grade cartridges. It's basically the currency. You know, paper money is completely worthless and military grade cartridges are the new currency. And there's my journal. Of course it doesn't pause the game. You just write to look at it, and then you can use a lighter. Or you can just use the lighter if you want to. Which it conveniently is made out of a bullet, which looks pretty badass. Okay, let's look at our poster wall, and we can see the postcard we got from Hunter last episode. The Statue of Liberty is sitting quite nicely with our other postcards, and a few of them, I mean, don't know what they are. Let's play the guitar. Creepy voices. It's basically the same as the first level. His room. All posters. Turn on, off the lights, including the desk lamp. Look at a few of his books. Has a massive collection of books. Извини, Артём, тут пока закрыто. Только дозорные могут пройти. Прости, парень, пока не могу тебя пропустить. There weren't any subtitles for that, so I'll basically just transcript what he said. I have played this game before in English, and he basically said that the path was blocked and that I have to go around. You know, some of them, they don't have subtitles, but these guys are talking about the radio they got going here. Же меня достало все это, здорово. Чего я терплю? Говорила мне мама держаться от тебя подальше, говорила, что ты дебил, неудачник. Теперь давай нарисуем что-нибудь другое. Ну, например, давай нарисуем домик, в котором ты хочешь жить с папой и мамой. Ну вот, это ещё. Он по запаху оборачивается ко мне и говорит, девушка, если бы моя жена готовила так, как вы, я был бы самым счастливым человеком на земле. Люди грязные, вруны. Gotta look for military grade bullets everywhere. Literally, they are everywhere. Ой, прелесть какая! Ну так давай, подруга, вперед из песни. And there were three in the can thing over here. You knock on a few of the doors. Петя, Петя, это ты? Посмотри-ка, кто ты такой чистюля. Это под ноги смотришь. Не дай еще кто. Да убирать кто будет. Вот я тебе рукой и грязь. Да, Артём. Слушай, дай поспать, а? А то мне скоро на дежурство. В вопросах торговли, связи, ресурсов и так далее. Проваливай, Артём. Okay, let's go up the staircase. Петя, ну я же просил тебя никуда не отходить. Знаешь, как я за тебя волнуюсь? Никогда, никогда больше не делай так. Buy weapons and one of the very few places actually that you can buy gas mask filters. Yep, here's basically the gist about impure ammo and pure ammo. So just pause the video if you want to read it. Как обычно, заведёшь акция. Купите ТТ, глушитель. А старый свой агрегат можешь отдать бедному. Хороший рабочий инструмент. Да, вот это круто. Последняя работа Калашникова. Ручная. Средство от всех проблем.
Двое впереди, трое на дрезинах, один сзади с ватой. Уничтожай! Подари себе пистолет! Заставь себя уважать! Опять нажрался. Давай, давай, скачу пьяный. Ну давай, Сушка. Подростку надо спать, могу предложить. И you can turn in regular rounds for military grade rounds, or you can turn in military grade rounds for regular rounds. Basically just an exchange kiosk. Дуй в оружие, ну и прибарахлись как следует. It's just the atmosphere is just very loud. But I'm not gonna turn it down. I want you to hear it. Привет, Артём. Господи, так что у вас с этим новичком? Похоже, совсем зелёный ещё, да? Okay, here we go. Here's the number. Эй, Артём, тебе оружие нужно? Давай-ка посмотрим. Автомат калибра 5.45. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды. Поэтому называется ублюдком. Стреляй короткими очередями и патронов не забудь набрать. Универсальная зарядка для фонаря. Батареи заряжать. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда, ну, не дай бог, занесет. Армейские аптечки на всякий пожарный. Так, теперь все, окей. Хочешь опробовать свой арсенал? Прошу в мой тир. Ну и просто постарайся первое время особо не высовываться, окей? Alright, so we can test out our weapons over here. So let's shoot off this teapot. And when you fire your gun here, you don't use up ammo, and for some reason it's still stuck at 5. There we go. See if we can shoot it right in the center. Ah, it's close. Did pretty damn good. Let's see, emergency knife. Gotta love this. It's basically a handmade weapon. It has very terrible accuracy, but you know, that's what the dude said. It's supposed to have terrible accuracy. Okay, so let's go. Ты думаешь, мы доживем до того дня, когда снова сможем жить наверху? Я вот никогда Москвы не видел. Только старые фотографии. Now you could take this guy's ammo, but it does a bad moral thing. О, привет! Ну чё, как? Ладно, сынок, ты готов? Слав. Слышал уже, наверное, что мы собираемся с Рижской заключить договор о союзе. Ну и в качестве жеста доброй воли этим караванам отправляем им пока что гуманитарную помощь. Они там бедно живут. Вы должны приглядывать за грузом. Ехать тут недалеко, и туннели вроде спокойные. Артём, послушай меня, сынок. Я вижу, ты все на Хантера засматриваешься. Тоже хотел бы сталкером стать, наверное. Что слышно, ну, у сталкеров, у них ведь другая жизнь. Они от природы суровы, жестокие даже. Ты не такой. Так что не играй там особо в героя, ладно? Проводишь караван до Рижской и возвращайся домой поскорее. Береги себя. But of course I can't listen to them, because then there'd be nothing left to the game. Все тихо. So let's go. Now we get to the pigs. Стройненько плыви, Артёмыч, як? Все, готово. Теперь привет, Тём. Поросёнка не хочешь приручить? Ну или там усыновить? Недорого. Что слышно, бойцы? Слышь, да дай мне хоть отдышаться-то. Работай сам без перекура, умник. Make me hungry for pork. Да нормально, я держу.
Слышь, ты, к каравану присоединяешься? Нет, ё-моё, удачи. А как и мутанты какие-то? It's kind of difficult trying to remember what they say when I played it in English. Артём! Сюда! Давай, блин, быстрее, ну! Честь имею. Ну что, готов выдвигаться? А я бы, если такой уж ты будешь изобретать, точно бы свихнулся и повесился. Представь, твое изобретение... Yeah, we should be good to go. Готов? Тогда двинули. Это похуже, чем быть тем доктором, который придумал гильотину. По местам. Ты, Артём, садись сюда. Никто ничего не забыл? Все, затарился. Тогда пошли. Эй, ребята, вы на Рижскую едете? Типа того. Не подбросите? Не вопрос, но с зайцем не поедешь. Придется поднапрячься чуток. Всегда готов. Тогда двинули. Ну все. Удачи всем, кто остается дома, а нам с вами, парни, удачи вдвойне. Ну, мужики, поехали. Пожелайте нам удачи. Ну как, готовы немного прошвырнуться? Круто, да, Артём? Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет здорово и опасно. И это еще круче. Okay, so now we're going on the ride to Riga. Как я покинул родную станцию в первый раз с далекого детства. Мне было неловко, что я не сказал отчиму всей правды. Я не собирался возвращаться домой с Рижской, но я не мог подвести Хантера. So, here's the next level. I'm gonna show this because this one's a pretty short one too. New journal entry. Так откуда ты? С Рижской. Я тут челночу помаленьку, туда-сюда. Покупаю товар. Метро, наверное, повидал, а? Давай, давай, ну двигай. Да. Ближайший базар на следующей станции за Рижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но теперь туда так просто не попадешь. Нужно или везение, или паспорт гражданина Ганзы. А что так? Ну, Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станций у нее куча. Но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога лежит через красных фашистов или через простых бандитов. А эти ребята в последнее время совсем озверели. Если никого рядом нет, друг другу глотки режут. Что случилось, Петь? В Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. Вот дерьмо. Ненавижу этот туннель. Ладно, Петр, открывай ворота. Не торчать же здесь пожизненно. А что у него такого в этом туннеле? Ну, это вроде как обычный туннель с виду. Темноватый только. Я в прошлом месяце шел им. И не понравилось мне. Совсем. Okay. So now we're gonna go through this big ass gate. Поосторожней там. Ничего, мы на дрезине, вооружены. Все будет хорошо. Yep. The gun ready to go. All my guns are loaded. Проклятие, голова просто раскалывается. Если поможете качать, доберемся быстрее. Женя, помоги ему. Нам этот тоннель поскорее бы проскочить. Артём, прикрывай тыл. Есть. Домчим нас до Рижской в 3 секунды. Нам убираться отсюда надо. Давайте побыстрее, а? Мне тут страшно с ними. Страшно. И жалко их очень. С кем это? С ними. Ты что, не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь? Какие они? Да что тут творится такое, а, Борис? Борис! А, что это со мной? Что? Что со мной?
Oh man, that high-pitched ping is just making my ears hurt. Man. Артём! Сюда! Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Ah, my ears are killing me. Jesus. Maybe I shouldn't have turned the volume up this loud. Oh. Alright. Now we go back to the game. Что происходит, да? Черт! Вставайте! Просыпайтесь, ради бога! Борис! Очнее, Борис! Ай, бесполезно! А, боже! А, стреляй! Стреляй по ним! Я на рычагах! Очнитесь! Или вы все сдохнем здесь! Помоги! Возьми мой дробовик! Oh shit, I shot out the light. Помоги мне! Oh shit. Man, shit's really hit the fan. I freaking light. Береги патроны, Артём. On load. There we go. Both barrels at once. Lights out. Use both barrels for him. Oh, shit, I messed up. What произошло? Oh Jesus, okay. Горячая ночка, а? Ужать, я думаю. О май гад, though. На моем пути Рижская была только первой остановкой. Но дальше я должен был идти один. Перед тем, как расстаться, мы выпили за то, что остались в живых. Говорят, водка делает храбрее. Но мне было все так же страшно. Зато я нашел нового попутчика. Поначалу он мне очень не понравился. And I wonder who this mysterious partner will be. I'll stick around for part 3, and maybe we'll find out.